Давидов вальс. Кипит поток дубраве шумно, и мчится скачущей волной, и катит в ярости безумно песок и камень вековой. Но покорен красой невольно, колышет ласково поток, слетевший с берега на волны весенний розовый листок. Так буря вальса не сокрыта, так от толпы отличена. Летит воздушная страна, моя любовь, моя Харита, виновница тоски моей, моих мечтаний, вдохновений и поэтических страстей. Я вас люблю так, как любить вас должно, наперекор судьбы и сплетней городских, наперекор, быть может, вас самих, томящих жизнь мою жестоко и безбожно. Я вас люблю не от того, что вы прекраснее всех, что стан вашей негой дышит, что уста роскошствует и взор востоком пышет, что вы поэзия от ног до головы. Я вас люблю без страха опасения, ни неба, ни земли, ни Пензы, ни Москвы. Я мог бы вас любить лишенным зрения. Я вас люблю за тем, что это вы. Направо вас любить не к прибегу, к пашпорту. Иссохшей завистью уже манится в отставных. Давно с почтением я умоляю их не заниматься мной и упираться к черту.